Театр «Синий-Тик», расположенный в пригороде Вашингтона, Арлингтоне, отмечает 450 лет со дня рождения Уильяма Шекспира постановкой «Гамлета». Немую версию классического произведения 12 лет назад создали иммигранты из Грузии, режиссер Паата Цикуришвили и его супруга Ирина, хореограф. Именно с нее начал свое существование театр. В первой постановке Паата и Ирина сыграли роли Гамлета и Офелии. Так и зародилась серия «Немой Шекспир», высоко оцененная критиками. Hamlet opened the door for us in the theater community and brought us many awards. Гамлет открыл для нас двери в театральное сообщество и принес нам награды и признания. Новость о том, что есть театр, который ставит Шекспира без слов, быстро распространилась, ведь это очень необычно и в то же время очень доступно. Повествование ведется с помощью музыки, танца и пантомимы. На этот раз Ирина исполняет роль Гертруды, матери Гамлета. По ее словам, язык Шекспира универсален и дает простор для воображения. Мы ставили Шекспира по-разному. Переносили 12-ю ночь в 20-е годы, короля Лира делали на песке, а бурю в воде. Для ветерана Синетика, актера Алекса Милса, роль Гамлета стала большим испытанием и огромной ответственностью. Я унаследовал эту роль от Пааты. Он ее придумал, разработал, а теперь доверил ее мне, как будто передал мне факел. 20-летняя Ирина Кавсадзе, продолжательница актерской династии, с детства мечтала сыграть Офелию. Interaction with Shakespeare was silent. Моя первая встреча с Шекспиром произошла без слов. Еще до того, как я его прочитала, в школе или сама, я впервые увидела этого Гамлета. Мне тогда было 9 лет. В послужном списке театра «Синетик» 24 престижных местных премии Хелен Хейс и 92 номинации на эту награду. Виктор Шаргай – председатель комитета, который присуждает премии. Он стал свидетелем рождения успеха театра. То, что они сделали для театрального сообщества Вашингтона, очень важно. Как и для национального театра, как и для всей страны. За то, что они выходят за границы общепринятого в театре, Ирине и Паате присвоено звание «Вашингтонцы года». В минувшем январе Паата и Ирина Цикуришвили были удостоены звания «Вашингтонцы года» за вклад в развитие местного театра.